Конечно, так как я больной авиацией, я хотел бы, чтобы и многие люди любили авиацию, потому что когда соприкасаются, вот когда слетаю куда-то, э, как наркотик, люди говорят, я говорит, еще хочу. И вот этого вот чувства, оно, вот радости э, полетов, э, э, эмоций, оно практически меня заряжает. Я тогда понимаю, ради чего я работаю, ради чего м, тружусь и развиваю, где-то в ущерб своему бизнесу. Не где-то в ущерб своему бизнесу. В нашем Захидную Украину в таком формате аэродром, это единственный. Самый ближайший это Цунев, это Львов, это все-таки 200 километров. Больше официальных таких ЗПМ в нашем регионе аж до Винницы ничего нет. Мы практически представляем Колыму на всех авиационных фестивалях Украины. Кроме того, я стараюсь летать и за рубеж. На сегодняшний день 6 летающих. Три пока так не летающих, плюс три мото параплан ну и парапланы тоже само собой. Плюс мы подтянули сюда парашютные прыжки. Я два года назад получил рейтинг инструкторский. И на сегодняшний день у меня уже обучено 18 пилотов, которые летают самостоятельно. самое интенсивное для того, чтобы получить пилотское, это месяц надо хорошо работать. Фактически можно, как говорится, за неделю, надо летать 42 часа. Но это настолько интенсивно, трудно, что это методически это неправильно, не грамотно, потому что человек должен слетать, переосмыслить, переварить это, а потом опять вернуться к Ко мне сейчас приезжают обучаться и из Киева даже, и из Львова, и из Тернополя. Я говорю, что в Коломые есть уже прямые выходцы нашей школы, потому что Захино-Украинская школа, в принципе, находится во Львове, но мы как филиал э э обучаем и в, в Коломее. То есть это говорит о том, что все-таки популярность наша растет и тянутся люди, которые хотят. От винта. Сейчас мы прогреваем двигатель до 50 градусов температура масла и температура охлаждающей жидкости она подходит гораздо быстрее, чем мы в принципе думаем. К сожалению, сегодня плохая видимость, э, ну как бы видимость есть, но через дымку она такая нечеткая. Не э, и вот, кстати, почему называют э, голубые карпаты. А вот потому что э, вот эта зелень, которая э, на фоне дымки, да, такая сизость такая голубого оттенка. Э, первый контрольный полет, он был э, для меня очень памятный. Я летаю на L-39. И от волнения то, что я добился того, что я хотел, у меня от этих переживаний пошла кровь из носа. И вот она идет, а я ее не могу остановить. И неудобно, если инструктор увидит, это могу списать. Я а в кислородной маске здесь, просто вытереть нельзя, потому что инструктор увидит сзади, насколько состояние. И я ее так вот кровь языком слизывал, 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 потом заставил себя остановиться, остановил. Перед выходом самолета я там еще что-то вытер и получил замечание. И все, после этого я так вот начал летать. Поэтому первый полет для меня был очень даже незабываемый. изначально историю мысли идеи этого аэродрома она случилась после того, когда я уволился с своей службы, то есть ушел на пенсию в 2002 году и я понимаю, что после этого не смогу после без авиации жить. Первые это у меня были шаги это параплан. освоил мне осталось, что захотелось еще что-то такое перешел на мотопароплан потом этого немного мало стало ну и плюс история в Индии, которая произошла. Это уже был второй год поездки в Индию, это точка Бир. И мы, в общем-то, прилетели и начали летать. Это не тренировочные полеты. И фактически на третий летный день значит, я договорился выполнить полет со своим товарищем с Киева. И мы ушли. Вместе на высокие горы на четырехтысячнике. Так получилось, где-то через минут 20 полета он ушел на более низкую высоту. Я пошел по этим верхушкам, быстро прошел где-то 40 километров. И на обратном пути, когда по времени я попал в мощный нисходящий поток, и крыло сложилось до такой степени, что практически я его не мог открыть. Вот этим остатком крыла, которое падало, произошел зацеп за уступ скалы и естественно при таком резком торможении я получил компрессионный перелом позвоночника когда вот я запился я сразу взял радиостанцию и попытался связаться со своим товарищем и я говорю мне нужна помощь потому что визуально я вижу что мне выбраться отсюда просто невозможно она уже темнело и очень сильно темнело я понял что надо где-то искать прятаться где-то так вот лег и этим самым согревался. А крыло не пропускает воздух, и я как бы тем дышал, я согревал вокруг себя воздух. На следующий день я проснулся, я понимал, что надо как-то выходить с этой ситуации и начал искать выходы. Практически, куда я пытался пройти, везде отвесные скалы. Поэтому принял решение оставаться, и тут как раз таки поисково-спасательная группа пошла ко мне. Я их слышал по радиосвязи, они попросили чтобы я разжег огонь фактически огонь нечего было разжечь я нашел какие-то такие корешки они меня естественно не увидели издалека они не дошли до меня где-то километров 5 еще ну к этому времени у меня села радиостанция и затем на пятой сутки когда уже к вечеру это еще погода плохая я услышал шум вертолета я раскрыл крыло раскрыл крыло для того, чтобы было видно его. Я дело в том, что чуть-чуть за бугром был, и он крайний вираж, вижу, как бы не доходит до меня. Я беру крыло, тогда тяну, бегу на то место, где бы он меня мог бы увидеть. Но крыло цепляется за какой-то камень, я падаю, и вертолет ушел. И тут я получил разочарование в том плане, что я понимал, что если человек прилетел и не нашел, то он э, сюда может не вернуться. И вот на следующее утро вышло солнышко. Такое было теплое-теплое утро. И я в этот момент услышал опять вертолет. Я тогда уже нашел более такое место, которое э, можно определиться, что где я есть. Я его уже тщательно, аккуратненько разложил. И где-то на третий вираж э, я понял, что он меня увидел. Потому что он стал точно на меня снижаться. И э, мы дальше полетели еще ниже э, в Палампур. После этого он мне сказала жена, говорит, все, Говорит, параплан закрываем, говорит, давай более серьезной что-то авиации заниматься. Самолет Зодиак 601, тот, который э, американского разработки, это самолет кит-набор, э, который поставляется из запчастей, такие как э, части самолета. Такой кит-набор стоит 16 тысяч долларов. Он присылается в любую точку мира, а просто каждый хозяин на месте его склепывает, ставит двигатель. И самолет готов к эксплуатации. Правда, чтобы его собрать, необходимо по вечерам больше года работы. Ну, как правило, это самолет личного, как бы, если производство, то люди, понятно, что должны работать, а по вечерам только собирать. Первым приобретением у меня был зодиак 601, вот, на котором я начал выполнять полеты. И понимал, что необходим какой-то аэродром я искал очень долго место. Сам аэродром в 2010 году, договор аренды подписан в 2011 году. Понятно, что где-то самолеты начали ко мне подтягиваться. Я принял решение, что нужен ангар. После того, как бы, когда прошло развитие, что ангар уже заполнился, мы приняли решение, что необходим второй ангар. Когда уже заполнился второй ангар, принято решение, что надо уже третий ангар. Я популяризирую э, Коломыю, можно сказать, из вот, эго, но эго хорошее. Туристическая часть авиаторов, она э, присутствует, и мы устраиваем экскурсии здесь по городу. Я провожу какие-то вот фестивали, а в частности у нас уже закрепился фестиваль Ивана Купала. Мы, мы в принципе, каждый год это делаем, но вот они... Э, в захвате и прилетают опять посмотреть. Это, это, это дает тенденцию к развитию тех же гостиниц, тех же общепитов. Когда видят коломы, думаю, ну коломы, да, вот исторически, а когда еще узнаешь, что аэродром есть, это, это всех многих шокирует. Летел, порешал проблемы и вернулся назад. Вот э, где вы это сделаете на машине? На машине только полдня туда, полдня назад, а когда делать? Решать вопрос. И там вот где-то вот 4 часа там решал свой вопрос. Вот в чем прелесть. Я хочу, чтобы Коломы развивалась, хочу, чтобы она росла, потому как я вижу отток э, молодежи в область, с области э, в столицу. Я хочу создать условия, чтобы... та молодежь, э, бизнесмены, они не уходили отсюда, а понимали, что можно развиваться в Коломы, поднимать Коломы, и если есть какие-то бизнес-правы за пределами Коломы, то можно иметь свой самолет, сел и полетел в Киев час 45, в Харьков три часа, в Одессу два с половиной часа. Но когда дети приходят, я всегда говорю, это стимул зарабатывать больше, получать образование, воспитывайте себя, впитывайте все, что вам дают, будьте прилежными, тогда у вас бизнес пойдет, будете хорошо зарабатывать, тогда сможете достичь чего. То есть это как стимул, это как шаг, тот, который человек должен стремиться.